видели? Костыль. Попы из пузырей. Хотите посмотреть? А ну-ка, парни, присядьте, дайте красотки лопнуть. Принцесса, вставай, давай, не будешь лопнуть. Парни присели, дали принцессе лопнуть. Принцесса, вставай, лопнуть. Маш, давай. Маша, давай. Ух ты. А теперь давай Артурчику запустим, давай. Давай. Подходи ближе к Артурчику, хорошо? Лови пузырь. Стоп, ребята, для Артура. Опа. Давайте Артуру, да, дадим? О, подожди, не лопай. Оу! И еще больше пузырей. Лови его, лови. Правильно, он решил сначала постирать. А ты сапог какие такой, как у тебя? Сапог? Ну, только один. Давай ножку. Ножку ты. Ножку поднимай. Повыше, повыше. Опа! Не получился сапог. А вы перчаточку надели. А, так, боксерскую. Человек-паук, для тебя специально. Загадывай желание лопай. Дайте похлопаем Человеку-пауку. Ура! Какой хороший А вы Человек-паук. готовы полопать пузыри? Человеку-пауку хорошо хлопают, да? Давайте просто полопаем на ножках. А давайте, кто лопнул пузырь, кричит с днем рождения. Давайте. С днем рождения, кто лопнул, я хочу услышать. Кто лопнул? С днем рождения! С днем рождения! Большие молодцы. И поддержите Человеку-пауку. Настоящий супергерой. Ну что, подходите сюда, друзья. Итак, скажите, пожалуйста, кто приходит самый вкусный, самый сладкий на день рождения? Кто? Кто? Обормот? Какой еще обормот? А? Торт? Вы любите торты? Нет. А кто любит самый большой? Молодец, молодец. Отлично. Нам больше Прячут мнение сверху. тебе нравится. Нет, не Сильно. Мне нравится Пикачу. Пикачу нравится? Так, а тебе кто нравится? А тебе кто нравится? Мне нравится Пикачу. Пикачу давай опять. Я А ты что, мазилкина, что ли? Мне нравится А ну Пикачу. да. Ого, ничего себе, какая сильная! Никакой! Мою попу к полу приклеила, красотка, ты что? А, я просто Посмотрите меня, пожалуйста. забыла, что А я... то я не хочу здесь поп-дэнс танцевать. О, спасибо, массаж, да? О. Отлично. А где свет выключается? Можно? Да. Там, вон там. Аня, вот там возле тебя. Так здесь тоже. Выключать уже, да? Уже все готово.
А Бэтмен готов? Катя, становись. Саш, выйди. А вот он, на крыльях ночи! Нет, это жрать. Зажги вот там вот свет. У тебя зажги. Жрать Зачем? О, отлично. На ребенка чуть не Аккуратно. Что я увидела ребенка. Ну что, Давай, мы готовы. Приготовили свои ладоши все вместе. Happy birthday to you. Happy birthday тебя. С днем рождения, Артурчик. С днем рождения. С днем рождения тебя. С днем рождения, Артурчик. С днем рождения тебя. Артур? Раз, два, Три, задувает! С днем рождения! Ура! Ура! Мама кусает. Мам, Да. Ложечку дай. режем торт. Вилочку убери. Тимур, да. Так, сейчас. Дайте чистую. А, положил? Так, Чистая? Нет, не чистая. Гурман. Маша, а ты? Смотри, Она это тоже чистая. Закажет торт. Да? Гурманка. все гурманы. Заклеила рот и ждет торт. Давайте тарелочку, посмотрим. Ночью. Вау. Вот такой Что это? шоколад с апельсином. Обожаю это сочетание. Вау. Кому еще? Давай. Мне, конечно. И мне. Почалось. Мама потом доест. Отработано методика. Да, конечно. Мы также по такой же схеме А работаем. зачем вот это? Конечно, меньше кусочек только. Нет, он... Может, в 2 раза больше. В 2 раза больше мне. Я такой большой не съем. Мне как Люся. Люся, это попорастущий ингредиент. Мам, вот Да не подсказывай. А я думаю, все Мне знают. мешает это все. А где Это, ложечка? как в этом, в Инстаграме. Кто? А вот здесь, Жека, на. Пальцами. На, Катя. Это было много. Проходи. Но меня уже как Давай, порезать. все, ребята, стой. Проходи, Максим. Ань, давай Я очень маленький. Да, смотрите, Ваня, сейчас так и будет. Я попробую. Катя, а что вот это за такая чудо? Это апельсин, судя по всему. Да. Чудо-желе. Так, а дальше все дети сами себе, точнее взрослые всем детям режут. Хорошо? Потому что- Взрослые, режьте, пожалуйста, Давайте, а детям. А, А дети заняты, у них... Ой, ты скормируют эти стаканчики? Да. как сникерс. Да. А, вот эти Соленой карамелью. Да, вот. Смотрите, как. Ой, я хочу стаканчик такой. Угу, поздно. Женя, дай у тебя попробуем. Ну да, быстро. Подождите, а кексы, шоколад? Можно мне сюда кексы поставить? Кекс это потом, подожди. Это много. Так, теперь я пойду делать всем кофе. Ты еще не делала? Нет, конечно. Прийти тут. Катя, и мне сделай, пожалуйста. Нет, тебе нельзя. Да, конечно. Юля, помоги мне. Стаканчик водвинь. Мам, Да, котик. так надо может Какой зайчик? А у нас не было фотки, я ж купила маму. Ты ешь стаканчик? У нас были лучшие фотки, парики. Дайте, пожалуйста, вас стакан просто для У воды. нас были А парики. воду выпили уже тут? Саня. Вот. Не, вот, Катюх. Нет. Так, а вот же стаканчики, все есть. Кто попробовал тортик? Как тортик? Очень Ань, что ты пробовала? Очень плохой. Очень плохой. Стаканчик очень- Вот моя рыбка. Вот же она, моя принцесса. Мама, я не знаю, вкусно, не знаю, какой он на вкус. О, он уже не за стаканом. Они Не знаю все вопрос. вкусные. А тирамису вкусное? Да. Ну, отлично. Вот дети правду говорят. Конечно. Да. Я все время... Да, я вижу. Она готовит дома? Готовит, готовит. Научила кумаза. Нет, у нее свой рецепт, по-моему, да? Нет. Мой? Да. Серьезно? Так, конечно, она вкусно тогда готовит. А у меня есть, кстати, рецепт на канале тирамису, так что, если надо, прикреплю ссылочку. А что, вы с карамелькой едите? Я у детей попробовала. Очень вкусно. Сыночек. Уже взял планшет, соскучился. Фотозона! Подождите, подождите! Подождите! Артур! Пора? Да,
Маша! И, давай. Вот же он праздник! А вы говорите. Артур и Саша уже устали. Вот же, Маша наконец-таки проснулась. Давай. Класс! Ух ты! Спасибо. День рождения подходит к концу. Мусор. Это еще не весь. И салют сейчас. Идем впускать салют. Артур. Артурчик будет с окна. Мы прям... С окошечка давай. Да, мы прям будем под нашими окнами. Не под нашими, а стадионами. Прям рядышком. Все видно, будет замечательно. У него куча эмоций. Надеюсь, день рождения ему понравилось. Так, конечно, понравилось. Да? Такой цветок говорящий. Это вообще, эти игрушки его... Подожди, ты сможешь? Заберешь? Он нам еще наговорит Тут. этот цветочек. Да. Все музыкальные, все, что он любит. Да. Все музыкальные игрушки. А мы как любим. Да, и мы как любим. Такая. Ленчик, привет тебе. Да. Большое спасибо. Работает. Мы ее вкусу всегда доверяем. Ну, всегда было красиво, да? Да. Сейчас посмотрим. Спасибо. Положи в багажник. Нет, Мы идем. не багажник, мам. О! Здравствуйте. А я прям, смотрите, как камеру включила. А именинник дома. Прямо. Привет. С именинником. Спасибо большое. А ты что, заходить не собирался? Стоишь. Ну, ж почули ж ваші А, вы старались. слышали? Ну, А ну пошлите салют запустим и зайдем. Так пошлите туда. Что, пошлите. Какие красивые мне цветы. Тебе, что ты 10 лет назад Спасибо. рожала, мучилась. Мучилась. За терпение тебе. Аккуратно, смотрите. Голова болит, поворачивайте, у нас машина Тільки не що чуть в влупила. аварію не попали. А чего? А потому що мені моя штруса до сих пор. Машина какая-то или? Папа с тетей Любой приезжали, тоже поздравляли Артура, но я уже не снимала, там чуть-чуть на улице. Подарили мне такие красивые цветы. Класс. Сегодня и у меня праздник. Спасибо всем большое за поздравления. Сегодня всем буду отвечать. И в Инстаграме много поздравлений. Сейчас лягу немножко, приду в себя и начну всем отвечать. Моя зайка тоже тут. Уже спать пора. Сын, здесь спать пора. Да, счастливый. Ему все понравилось. Он довольный. Да, моя рыбка. Да. Надо теперь только все это убрать и войти в ритм. Столько было подготовки, столько подготовки. Сегодня такой сумбурный, сумасшедший день. И так быстро он промчался. Какие мне еще Юленька красивые тоже мини-розочки подарила. Спасибо ей большое. Скоро будут красивые фоточки. А вот смотрите, какие красивенные тоже. Артур. Огромные у них шапки, просто огромные.